19. Дай нам подсказку сразу. Минус 22. Грузимся, выходим. Налево, направо, прямо. А? Ну-ка давай сзади. Всем привет, Да. дорогие наши подписчики. Как меня детство называют, подписчики. Уютная комната. Это там задымилось. Или? Конденсат потек с трубы.
Ну ладно. Подписочники. Что там? Обильно закормились. Сейчас посмотрим, что творится. О, беда. Зум убери. Не, вот это настройки. Палаточки тепло, хорошо, да? Все. Даже дверь открыта. Ну не совсем. Сидим балдеем. Сидим балдеем. Сидим балдеем. Чайку? Да. Можно и чифернуть. Чифернуть бы ништяк. Да далек. Стакашечку. Хорошо. Как обычно. Как обычно. Как обычно. И нету никого. Только начнешь чем-то заниматься. Да, сразу поклёв. Сразу поклёвки какие-то. Невнятные. Что там у меня так? Понял. Голый Вася. Может, поэтому и не клюет? Ну, я тоже так думаю. Наверное, надо сначала что-то положить. Чтобы потом что-то взять. Потом что-то взять. Там на червя. Мотылюга. Можно 3 мормышки одеть. Лютые. Земляные. Вот и конопатый котла. Короче, на удочку налил, да, молодец.
сверху опустил, нам надо рыбу вниз опустить, а он опять наверх опять позвал. На низ, конечно. Да, он сейчас в середине стоит, не знаю, куда и опять. Целый день уговаривали, почти уговорить, он взял опять и испортил.